Детонатор. Живление. Есть картинка. Готовый. Все, я полетел. Откуда это не секрет? Я вообще харьковчанин. Сейчас правда не в Харькове, но все равно территория Украины. А вы в Харькове сейчас находитесь, да? Нет, в Харькове у меня квартира, трое детей, а я сам э, не в Харькове сейчас. Я все понял. равно территория Украины. Не, я понял, понял. Ради Бога. А ну, вы знаете, откуда? мы же как... Мы все... А вы откуда? Да нет, Донецк. Донецк. Замечательно. Все... замечательно. Вы же понимаете, мы все... Так или иначе делаем свой выбор, ну для себя, для своего будущего, согласны? Ну, конечно, конечно. Ну, я говорю, ну как бы и <как> поэтому, исходя из этого выбора, мы сами дальше жизнь свою куем. <как> ну и потом же, как вы понимаете, я не к тому, что я там пытаюсь уколоть либо еще что-то там, нет, ни в коем случае. Я просто к тому, что <как> Просто исходя из этого, но потом я не думаю, что если нормальный человек с нормальным мировоззрением, то этому человеку стоит потом говорить, да вот нас там, мы такие классные, а нас вот, а вот так вот, ай-яй-яй, какие плохие там соседи наши, потому что вот они такие чмошники. А мы классные, мы вообще, мы ништяк. Ну-ну-ну-ну. Мы ну, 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 ж никогда в жизни, мы только за мир, мы за все хорошее. Ну, а точно, вы вот, вы. Мы... Ну, как-то так вот получается просто, знаете. Ну, да. А то нашлись тут, понимаешь ли, разговаривают тут про войну, про оккупацию, кто на кого напал, да какая разница, кто на кого напал. Я с вами согласен. Ну, разница только лишь в том... Понимаете, когда <laughs>, одних людей убивали, и весь мир молчал. молчал. Вот сейчас, как в Палестине, Из, Израиль убивает, и весь мир молчит. Угу. Ну, и всех устраивает. Вот так в свое время Украина устраивала, когда она Донбасс дубасила. Вот. Угу. Угу. А сейчас, как только пошло, пол, как, как называют на Украине, полномасштабное вторжение, угу. так как-то угу. так все встрепенулись, все, ой-ой-ой, давай Украине помогать. Ну, Всем да. этим самым оружием. Ну, Донбасс уж помогали оружием. Чего же Украине не помогать? Кто, кто помогал Донбассу? А, оружием? Россия гнала оружие на Донбасс. А, а, Россия смотрите, гнала... ну русская же военная форма, российская же военная форма, российское оружие, деньги российские рубли, документы правильно. печатались правильно, вами, потому правильно. Что В 15 году, смотрите, потому, потому что, что в 15 году было перекрыто полностью водоснабжение, ну, электричество да. было перекрыто, да. были заблокированы пенсии для людей, выплаты, да. банки да. были закрыты. Да. Было закрыто все. Ну а какие деньги должны быть? Ну, а какие деньги? А оружие какое? Они же не давали оружие. Оружие советское, я вам секрет советское, открою. Оружие да. советское. То, которым сейчас вы воюете, и то, которым сейчас воюем мы. Ну да, да, ну, да. да. все, да, да. все и Никаких танков Т-90 никогда не было. И вообще танки с Россией танки, оружие Танки Т-90 появились, появились ровно в тот момент, когда началось СВО. СВО. То есть, а, до этого, а до этого по Russia а не, не показывали Т-90 колонну. Такого не было. Нет. Это неправда. До, не до этого как бы были танки на Красной площади. На Красной площади. площади. Нет. Да, э, э, это Russia да, да. Тудей показывала Т-90. Ну, то случайно. Да, то не да, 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 случайно. Не, ну если Россия не давала, не поставляла оружие, значит не поставляла. Не поставляла. Не поставляла не оружие. Не поставляла. Не поставляла. Не поставляла. Я вам даже объясню, почему. Подождите, Я а объясню, русская почему. военная форма откуда взялась? Ну, а как к нам сюда попадет украинская, если блокада ну, была ну, с вашей ну, стороны? Ну, если оружие, это самое, а российская военная форма откуда взялась? Угу, угу. од uh, акот uh, uh, uh.